Виктор Владимирович, вот нам пришла заявка, такой вопрос. Пожалуйста, подскажите, что делать, когда инфекция сопровождается потерей голоса, воспалением голосовых связок и вот мучащим до тошноты щекотанием в горле, в голосовых связках, и все это сопровождается сухим кашлем. Ну, я хочу сказать, что так называемое пневмощекотание или фарингощекотание или трахеощекотание известно очень давно. И, кстати сказать, пользуясь случаем, хочу сообщить вам, уважаемые зрители и слушатели, что злоупотребление рвотой, как одним из видов очищения желудка, известных со времен Древней Греции, Древнего Рима, как раз таки приводит очень часто к таким вещам, потому что перераздражение слизистой пищевода избытком желчи как раз таки приводит к таким состояниям. То есть прямая аналогия между щекотанием чуть ли не до тошноты говорит о том, что желчный пузырь находится в состоянии крайней спастичности, и желчь, в буквальном смысле просачиваясь через луковицу 12-перстной кишки, в общем-то, рефлюксом желудочным забрасывается в пищевод, и происходит перераздражение ротовой полости, носовых ходов, вплоть до того, что даже начинают чесаться уши. Но вот господину профессору Конфуцию и его знаменитой школе здоровья Желтой реки эти состояния были известны, и традиционно Конфуций предлагал канонические точки, биологически активные, для снятия таких состояний. Первая из этих точек, это знаменитая точка канала легких, она находится очень легко. Вот таким вот образом вам достаточно вложить вашу ладонь в другую ладонь, и ваш указательный палец покажет вот эту точку на канале легких. Вот здесь косточка находится у вас под пальцем, воздействие на которую в течение 40-50 секунд по часовой стрелке по отношению к человеческому, к вашему телу с интервалами в 2-3 часа очень хорошо снимает эти состояния. Вторая точка, которая снимает очень хорошо так называемый лающий или сердечно-легочной кашель, это точка, которая находится вот в этом месте, внутреннее расстояние между складочкой локтя и локтевой косточкой. Вот в этом месте находится так называемая сердечно-легочная точка. Точка, хочу сказать сразу, в достаточной степени болезненна. Вот на нее тоже надо воздействовать в течение 40-50 секунд через каждые 3-4 часа. И для того, чтобы снять вот ощущение вот этого лающего кашля. Господин профессор Конфуций и его школа здоровья Желтой реки очень четко выделяли так называемые разновидности лающего кашля. Есть лающий кашель так называемых молодых собак или щенков. Это говорит о том, что идет подхватывание, подхлебывание так называемым содержимым желудка. Это раздражает внутренние наши миндалины голосовые, в смысле горловые, которые отражаются и на состоянии сглатывания, на состоянии поведения слизистой оболочки ротовой полости. Есть длительные лающие кашли возрастных собак, более гулкие, более сухие. Это говорит о том, что желчь находится в состоянии спазма и не смазывает голосовой аппарат, поэтому сопровождается вот таким вот состоянием голосового напряжения. Вот такое состояние голосового напряжения очень хорошо снимается воздействием на точку бодрости и здоровья. Найти ее очень легко. Вот у вас в этом месте, где находится еремная вырезочка, вот здесь, вот сюда вот ставите свой палец, не проникая глубоко вот туда, за грудину, а вот буквально ставите вот на костную выемочку. В течение 90 секунд воздействия на нее по часовой стрелке вы снимаете это состояние такого сухого лающего кашля. Ну и точки, которые очень хорошо поддерживают состояние саливации ротовой полости, которые очень хорошо поддерживают состояние усиления обработки слизи, гайморовых пазух, фронтальных пазух, височных пазух. Это очень важно.
с той точки зрения, что вот все вот эти простудные и постпростудные головные боли, они по образному выражению уже монгольских врачей указывают на сухость межмозговых оболочек. И это на самом деле так. Почему? Потому что чем мы дольше кашляем, тем у нас идет больше состояние напряжения диафрагмы. Чем у нас больше идет состояние напряжения диафрагмы, тем у нас, так сказать, больше двигаются ребра, и получается некий дыхательный диссонанс. Происходит высушивание ротовой полости, происходит высушивание носа, происходит закупорка ушной серной пробкой слуховых проходов, и это сказывается на межмозговых оболочках. Они начинают подтягивать определенные участки мозга по отношению друг к другу, и формируется так называемая пассивная контузия мозга. Вот эта пассивная контузия мозга, она отражается на состоянии повышения внутричерепного давления. Внутричерепное давление отражается на состоянии шейного отдела позвоночника, а через второй и третий суставы шейного отдела позвоночника это передается на сонные артерии, на позвоночные артерии. Таким образом формируется вот такой порочный сосудисто-легочной трахеальный круг. И выходить из которого надо, конечно, обязательно, потому что известны, а, к сожалению, в ковидном и постковидном пространстве все больше и больше стало проявляться случаев так называемых приходящих или транзиторных сосудистых кризов или инсультов проходящих. Это очень коварное состояние. Почему? Потому что зачастую можно не замечать, это проявляется в виде кратковременного потери сознания, это проявляется в виде кратковременного засыпания. И вот даже есть случаи, когда уже молодые люди, я прошу прощения, начинают кратковременно засыпать на унитазах, начинают кратковременно засыпать в ваннах. И вот уже, по крайней мере, в Америке и в Англии отмечено несколько случаев самоутопления в этом смысле. Поэтому чем раньше вы начнете самостоятельно справляться и научитесь справляться с такими состояниями, тем, во-первых, вы будете чувствовать себя на коне в смысле вашей самозащиты и будете способствовать улучшению более быстрого института адаптации надпочечников, адаптации почек как органов, которые принимают активнейшее участие в помощи формирования устойчивого, настоящего клеточного иммунитета. Ну и как же научиться вот все-таки противостоять, во-первых, этой инфекции, во-вторых, справляться, если человек первые симптомы уже ощутил, и в-третьих, все-таки когда эта волна миновала, но вот человек не чувствует, да, полноценного выхода из этого состояния. Вроде бы острота процесса исчезла, да. Вот что нужно делать? Да, извините, я вас перебиваю, или вы меня перебиваете. Но подробнейшим образом мы на эту тему будем останавливаться на нашем ближайшем авторском вебинаре. Ссылочка на него легко находится под этим видео. Приходите, регистрируйтесь. Будем отвечать на ваши вопросы. Будем изучать самостоятельные способы противовирусной и противобактериальной защиты. Я именно подчеркиваю, педалирую противовирусной и противобактериальной. Почему? Потому что очень часто на вирусы подсаживаются те бактерии, которые, условно говоря, в мирной жизни нас не беспокоят. Потому что те же самые пресловутые пневмококки, те же самые синегнойные палочки и так далее, они очень быстренько присоединяются, потому что селезенка в смысле адаптации иммунитета начинает присыпать немножко. Инструменты, которые повышают качество иммунитета, отстают от текущих функционально-физиологических потребностей человека. И за счет этого происходит так называемое выключение, аффирование тех замечательных участков нашего организма, которые должны заниматься качественной детоксикацией. Но как только у нас вирусы прошлись, так сказать, своей Хиросима и Нагасаки по нашему иммунному
побережье, то, естественно, конечно, у нас будут выпадать огромное количество вот этих самых недоокисленных или переокисленных метаболитов, вот этих вот самых ядерных отходов, которые, кстати сказать, порою гораздо тяжелее и сложнее переносятся нашим организмом, чем непосредственно воздействие самого вируса. Об этом надо очень-очень-очень помнить. На неправильном русском языке, я бы сказал, об этом надо очень сильно помнить, что не так страшен сам вирус, как его осложнение, потому что вирусы, уважаемые коллеги, являются тем самым маркером, который проявляет состояние нашего иммунитета, который проявляет состояние нашей адаптации. А вот то, что было год или полтора года назад и носило, будем говорить, декларативный характер в части начнем пандемию, а потом закончим пандемию, и в этом промежутке вместилось огромное количество различных инъекционных манипуляций, конечно, наш иммунитет, он находится в состоянии голодной собаки с завязанными глазами. Поэтому еще раз приглашаю вас на наш вебинар. Обязательно приходите, обязательно регистрируйтесь. Ссылочка под этим видео. Ссылка в описании под этим видео. Ссылка, как говорит моя замечательная умница и красавица жена, в описании под этим видео.